Хотите добавить капельку тепла в вашей квартире, но не знаете как? Посмотрите на этот электрический камин. Он просто завораживает. Это Dimplex Symfonia 26. Есть все необходимые опции. Что касается красоты пламени, кстати, у Dimplex одна из самых лучших технологий по картинке. Помимо режимов подсветки, смены, убираем или добавляем подсветку кирпичной кладки, кажется как темный камин, яркость дров можно менять, можно включить обогрев на 2 киловатта или на 1 киловатт, есть таймер сна, может работать как с обогревом, так и без. В общем, есть большой спектр удобств, только стоит его приобрести.